Diretta Radio Spot. Глазами иностранца. Приветствую в студии мсье Ламин. Я знаю, что вы родом из Камеруна, живете сейчас во Франции. Насколько все-таки, кем вы себя больше ощущаете? Больше камерунцем, больше французом или у вас несколько идентификаций? Je sais que vous êtes d'origine camerounaise, mais vous vivez en France. Mais la question est comment vous vous sentez? Vous êtes plutôt français ou bien plutôt camerounais ou bien vous avez l'identification beaucoup d'ethnies? Je suis français. Il y a Parce François. que quand vous avez la nationalité française, vous vivez en France, vous payez vos impôts en France, vous êtes français. Donc je me considère comme français, je suis français, mais en même temps, je n'oublie pas d'où je viens, donc j'ai aussi la nationalité camerounaise. Да, я являюсь французом, потому что я налоги плачу в Франции, я живу во Франции, поэтому я француз. Но я также не забываю про свое происхождение камерунское, поэтому я француз камерунского происхождения. Я знаю, что район, где вы живете, Сен-Дени, он такой необычный. Во-первых, это действительно старинная часть очень старинный город, и там находится действительно тот собор, в котором вы работали, это аббатство, да, Сен-Дени. И в то же время население этого города больше, чем на 20% представляют и составлено из иммигрантов. Je sais que vous habitez à Saint-Denis parce que là-bas, il y en a la baie de Saint-Denis et la population, 20% de population, ils sont des immigrants, c'est ça? Effectivement, la ville de Saint-Denis est composée de l'immigration, y compris toutes les couches sociales. Donc vous avez 124 nationalités qui gravitent, qui vivent autour de la basilique de Saint-Denis déjà. Угу. Сен-Дени это город эмигрантов, потому что в нем живут более 124 национальностей, поэтому это город эмигрантов. Et quand on parle de l'immigration africaine, on l'appelle aussi en français la minorité visible, parce qu'elle est petite, mais elle est visible par rapport à la couleur. Mais toute l'immigration des Noirs en général en Europe, c'est 1,55%. Donc c'est un pays. Да, Сен-Дени еще называют как бы меньшинством. Здесь обитают мигранты в меньшем количестве, но они, как бы мы их видим, потому что в Сен-Дени около 1,55% составляют африканцы, то есть чернокожие, поэтому их не увидеть невозможно. Si vous prenez la communauté africaine en général à Saint-Denis ou autour de Saint-Denis et que vous prenez l'Europe de l'Est qui est juste à côté, il y a plus d'immigration de l'Europe de l'Est, les pays de l'Est réunis que les pays d'Afrique réunis. И если вы смотрите как бы на миграционную картину Сен-Дени, вы, конечно же, увидите африканцев, но также вы увидите мигрантов, которые приехали с Восточной Европы. И как раз-таки мигрантов с Восточной Европы, они составляют больше процент мигрантов в Сен-Дени, чем африканцев. Et c'est aussi ça qui fait la force de Saint-Denis et c'est aussi ça qui fait la force de la France, cette immigration aujourd'hui. Да, и это также представляет как бы такую силу для Франции. Вот. Ну вот мне интересно все-таки вот о жизни мигрантов и вообще мигрантских кварталов, потому что в новостях очень часто Сен-Дени и другие
кварталы Франции, которые заселены, скажем так, иммигрантами, особенно черными иммигрантами, они представляются как такие наиболее опасные, криминогенные. Насколько это верно и каково вообще взаимоотношение иммигрантов, вот, пусть даже и второго, третьего поколения, с теми, кто живет уже давно во Франции, родился там, и, может быть, внутри самих иммигрантов каково отношение? J'ai entendu parler qu'il y a beaucoup des immigrants en Saint-Denis et Saint-Denis a l'image c'est une ville criminelle quoi. Et puis votre avis sur la relation entre les immigrants et ceux qui habitent là-bas depuis longtemps, qui sont nés là-bas et qui ne sont pas immigrants. Les gens qui vivent là-bas, ils sont aussi immigrés. Donc même s'ils sont blancs, français, ils sont immigrés parce que Saint-Denis, il n'y avait personne au départ. Donc chacun est venu s'installer. В Сен-Дени, даже если ты белого цвета, белокожий, то есть они по-любому считаются иммигрантами. То есть они приехали из других стран, и в любом случае они тоже приехали как бы, ну, чужестранцы. Так же, как и мы. Просто мы из Африки приехали, получается, а они из других стран. C'est une ville ouvrière, c'est la ville qui a été composée par des gens qui sont venus pour reconstruire les routes et les chemins de fer en France. Сен-Дени считается, он с открытыми дверями, как можно сказать, потому что в Сен-Дени начали приезжать люди, когда начались вот строить дороги, железные пути, вот как раз в тот период и начались переселения. Et je pense que c'est ça aussi qui fait la force des Saint-Denis. Mais il faut voir aussi le côté positif. On ne peut pas mettre les jeunes, la communauté la plus importante des jeunes d'Europe, mais je ne parle pas de France, d'Europe, dans une ville sans travail et on les demandait d'être tranquilles. C'est pas possible. Но также, ну, это как бы составляет силу Сен-Дени, иммигранты, но также нужно смотреть и с другой стороны, то, что позитивная сторона, это, vous parlez que de le côté positif, c'est... Le côté positif, c'est que vous avez la moitié des sportifs, ils viennent là-bas, la moitié des artistes, il y a énormément de gens qui travaillent, qui font plein de choses. On voit le mauvais côté, on ne voit pas le bon côté. Il y a énormément de bonnes choses à Saint-Denis. Позитивная сторона – это то, что из Сен-Дени выходят много артистов, тех, кто занимается спортом. И нужно смотреть, конечно же, и с позитивной стороны, не только вот с негативной, как мигранты. Они тоже талантливые люди. Et moi, je suis quelqu'un qui voit plutôt le côté positif que le côté négatif. Et le côté négatif, dans toutes les villes du monde, il y en a et ça existe. Да, я смотрю на Сен-Дени с положительной стороны, и каждый город имеет свои положительные и негативные стороны, но я предпочитаю смотреть на все с положительной стороны. И я хотела бы немножко, как раз я задавала уже этот вопрос, каковы взаимоотношения между иммигрантами. То есть я знаю, что очень часто, возможно, часть иммигрантов общаются только между соплеменниками. Допустим, камерунцы только в камерунском обществе, допустим, марокканцы только с марокканцами. Насколько, вот как вы это воспринимаете со стороны? Насколько это плохо для общества и плохо для самих иммигрантов? Il y a beaucoup d'origines différentes à Saint-Denis. Et qu'est-ce que vous pensez sur la relation entre les migrants? Par exemple, il y en a beaucoup de petits groupes qui sont camerounais, d'origine camerounaise. Il y a d'autres groupes d'origine différentes. Et ils se tiennent comment entre eux? C'est quoi leur relation? Est-ce que c'est bon leur relation entre eux ou... La relation, nous la créons.
La relation, c'est nous-mêmes qui devons aussi comprendre les choses. La relation, c'est comme partout. Chacun a sa politique, sa philosophie, sa façon de voir, sa façon de penser. Mais après, on peut être tous ensemble et trouver une solution pour vivre ensemble. Отношения — это мы ее сами создаем по мере наших взглядов, менталитета, по мере того, как мы относимся к вещам, к политике и к другим вещам. Мы сами создаем наши отношения. Et ça, c'est pas un problème de Saint-Denis. Vous pouvez amener les gens dans les villes les plus paisibles du monde. S'ils n'arrivent pas à avoir une philosophie de vie ensemble, ils auront toujours des problèmes. C'est pas un problème de Saint-Denis ni de la France, c'est un problème planétaire, le vivre ensemble. Да, это не проблема Сен-Дени, не проблема для Франции. Вы также можете видеть наглядно сейчас много районов, где отношения между людьми, они, скажем так, не в хорошем состоянии, и как бы это от них самих зависит, какое они отношение строят между собой. Поэтому этот вопрос, он является глобальным, и к Франции частного отношения такого не может иметь. Et le bon exemple, vous le voyez bien au Kazakhstan, des gens sont différents, ils sont d'origine différente et ils ont des différents points de vue, mais ils vivent ensemble. Pour nous, pour moi, personnellement, en tant que personnalité nomade, le Kazakhstan est un très bon exemple du vivre ensemble. И как вы понимаете, например, в Казахстане тоже живут разные национальности, и они довольно-таки хорошо между собой друг другом ладят. И мне очень нравится это отношение, потому что я сам отношусь как бы к этой культуре кочевой вот. Поэтому везде можно житься. Ну вот, кстати, по поводу кочевой культуры я хотела уточнить. Как вы считаете, вот насколько кочевая цивилизация приносит какие-то свои нотки, возможно, вот как раз вот в мир моды, в которой вы работаете? Oui, si on parle sur la culture des nomades, c'est quoi on peut dire la relation entre les tendances d'aujourd'hui et l'influence de la culture des nomades sur la tendance d'aujourd'hui. Je suis Camerounais d'origine Peul, donc les Peuls sont des nomades. Je suis né dans une famille nomade. Moi-même, je suis nomade. J'ai jamais eu un endroit où j'ai vécu. J'ai toujours vécu dans des parties du monde différentes. Donc, je suis nomade et cette liaison avec le Kazakhstan déjà. Да, я сам родом из Камеруна, и Камерун относится к нации, кочевой нации, поэтому я жил в разных странах, кочевал, так скажем, и поэтому с Казахстаном это как бы связано тоже, потому что здесь как бы тоже такая тенденция, да? Et je pense qu'être nomade, c'est aussi une liberté d'esprit, une liberté de penser et une façon de vivre. C'est un choix. C'est pour ça que tout ce qui est lié au peuple nomade, comme les Kazakhs, ça m'intéresse. Donc c'est pour ça que je me suis penché aussi sur la culture de ce pays. Да, и кочевая культура, она представляет как бы свободу мышления, разума, свободу иметь свое собственное мнение, поэтому Казахстан в этом плане меня заинтересовал. Et on ne peut pas avoir la culture nomade tant qu'on n'a pas le savoir-vivre. Il faut avoir un savoir-vivre assez bien dosé pour pouvoir connaître ce que c'est ou avoir une philosophie nomadique. Да, нужно знать, как бы сказать, правила того, как мы живем. Нужно уметь жить. Если нет элементарных понятий этих правил, то ты не можешь быть кочевником. Ты должен знать то, что ты хочешь. У тебя должно быть как бы свое мнение. То есть философию кочевников он, да, говорил еще? Et on ne peut pas savoir si on ne peut pas gérer ses pulsions et qu'on ne peut pas
avoir une bonne diplomatie, on ne peut pas non plus être nomade. Если у нас не будет понятия вести переговоры, то мы не можем быть кочевниками. Это интересное очень мнение, потому что действительно у нас кочевая культура, она в менталитет, она во всяком случае вплелась даже городского жителя. Я думаю, что примерно то же самое происходит и с вами, то есть вы по большому счету житель городской, но наследие кочевников, оно все-таки в вашем творчестве отражается, в частности, в ваших величественных платьях. Я думаю, там наверняка есть, так скажем, и камерунская культура какая-то африканская, и арабская, и европейская. Vous avez le reflet de la culture des nomades dans votre mentalité, dans vos réflexions. В одежде отражается то, Oui, что... vous avez le reflet То есть эти de la платья culture наверняка это микс от nomade всяких, да? dans vos vêtements, dans votre style. Dans tout mon travail, le nomadisme intervient. Donc, quand vous voyez que je vais choisir des parties des tissus d'un autre pays pour composer avec d'autres pays et pour monter, par exemple, un vêtement ou pour monter un patchwork, donc je pense que le côté nomade intervient toujours dans mes projets, dans mes actions aussi. Да, в моих проектах, во всех моих одеждах представлены элементы кочевой культуры. Вот, поэтому их можно будет увидеть во всех моих творениях. Да? Вот. А интересно, будут ли там какие-то уже казахские элементы, потому что вы уже второй раз у нас в стране. Может быть, что-то интересное из казахской национальной, вот, и одежды, и украшения и так далее. Вы что-то будете, может быть, использовать в вашем творчестве? Est-ce que vous allez utiliser les éléments kazakhs dans vos projets, dans la création des vêtements? Est-ce qu'il y aura des éléments, peut-être le design, ce sera, vous aurez des éléments kazakhs là-bas? Absolument, c'est très important. C'est dans l'obligation. Si je fais un projet ici, les éléments kazakhs forcément doivent rentrer dans le projet. Et je suis là pour ça. Конечно, если я сейчас в Казахстане, я должен использовать эти казахские элементы в своих творениях. Для того я и приехала в Казахстан. А что именно интересно, как художник в национальной одежде? Как вы изучали нашу казахскую именно культуру? Источники какие? Comment vous avez étudié la culture kazakh? C'est quoi la source? Mais tout est parti du nomadisme, donc ça me rapproche du peuple kazakh parce que la population l'ethnie dans laquelle je suis né est exactement comme des Kazakhs. Nous, on n'a jamais eu de pays, on est des nomades. Donc quand vous voyez les peuples sur le continent africain, on fait le cercle, on fait beaucoup de pays. Donc on n'a pas un seul pays, on est un peu partout. Donc on a du mal, c'est le seul peuple qui a du mal à avoir une pièce d'identité. Кочевники, в какой бы стране они ни родились, ни жили, они составляют одну страну. То есть кочевники — это одна страна, а Казахстан — это тоже кочевники. Я тоже кочевник, поэтому я понимаю, мы кочевники, мы можем сказать с одного рода. Donc on appartient à un monde, on appartient à une terre, on appartient à tout. Et tout est notre maison. Donc on n'a pas besoin d'être fixé à un endroit. C'est aussi ça la philosophie du nomadisme. Да, мы принадлежим всему миру, мы принадлежим каким-то войнам, событиям, которые происходят. Мы являемся семьей в этом мире. Et vous allez voir que nous avons eu raison d'être nomades, parce que le monde, dans le futur, deviendra entièrement nomade. Personne ne va vivre là où il est né. Aujourd'hui, 75% du monde des personnes qui sont nées dans un pays ont changé de pays. Вы также можете видеть, что на сегодняшний день много кочевников,
и они все как бы прибегают к своим истокам кочевым, и также можно увидеть, что 60% населения с всего мира — это все кочевники. Очень интересная философия, но я знаю, что у вас есть еще другие проекты, и вообще достаточно активный, скажем так, социальный гражданин, и у вас есть какие-то экологические проекты, и насколько верно, что вы состоите даже в Гринписе? C'est très intéressant votre avis et je suis au courant que vous avez d'autres projets sociologiques, écologiques et vous êtes membre de Greenpeace, c'est ça? Oui, j'étais, mais je ne vais pas les faire la publicité. Mais on n'a pas besoin d'être à Greenpeace pour travailler pour l'écologie ou pour sauver des parties du monde en péril. Да, я являюсь как бы членом Greenpeace, но чтобы заниматься вопросом экологии, я не должен обязательно состоять в Greenpeace, и я не хочу рекламировать Greenpeace. Не надо рекламировать, но какой проект в Казахстане будете именно экологически развивать? Или, если он есть? C'est pas de la publicité, mais est-ce que vous allez développer un projet écologique au Kazakhstan? Ah, j'aimerais bien. Да, я хотела бы. Avec un grand plaisir. Il y a plein de choses à faire. Да, с большим удовольствием. Много проектов существует. Vous savez, il y a des pays où c'est difficile de faire des choses même quand c'est bien. Et il y a des pays où c'est facile et c'est possible. Donc je pense que le Kazakhstan fait partie du deuxième catégorie. C'est possible et c'est facile. Да, существует много стран, где проекты возможно устроить как бы с легкостью, и также страны, где проекты они создаются с трудностью. И Казахстан — это та страна, где такие проекты можно создать с легкостью, то есть все условия для этого есть. У меня еще один вопрос, возможно, даже последний. Слышала о том, что есть еще один очень интересный у вас проект, связанный с брендовой одеждой, когда... Вот сейчас объясню просто слушателям, что, оказывается, есть такой закон, когда одежда брендовая, что-то вроде Шанель или, не знаю, там, и Флоран и так далее, если они не продали какую-то партию этой одежды, то ее по закону нужно вообще сжигать. Не раздавать, не продавать, а сжигать. Но вы придумали какой-то другой ход, более экологичный и, может быть, более гуманный в этом плане. La dernière question, elle concerne les tenues, les vêtements de brand. Voilà, et on a entendu parler que le stock, ce qui reste après les ventes, ce qui reste, on les brûle, c'est ça? Et vous-même, vous avez trouvé une autre méthode pour les récupérer? Oui, notamment les grandes marques, je ne veux pas citer des noms, n'ont pas besoin de voir les vêtements sur des pauvres en général. C'est pas question de communautaire, c'est pas question de pays, mais ils ne veulent pas que des gens pauvres ou des gens qui n'ont pas de ressources portent leurs vêtements. Donc ils brûlent le reste du stock. Да, они считают, что все остатки, которые не допродались на продажах брендовых вещей, нужно их сжигать, что они не задумываются, что эти вещи нужны будут, допустим, бедным семьям, поэтому они их сжигают. Et pour moi, je trouve que c'est très important de donner la possibilité et l'accès des vêtements à tout le monde. Tout le monde a le droit d'avoir quelque chose de bien. И я сам считаю, что нужно найти другой ход, чтобы эти вещи были использованы в благих намерениях, то есть их отдать, может быть, бедным семьям, зачем сжигать. Donc c'est un atelier que j'ai fondé à Saint-Denis notamment. Donc je récupère
tous les vêtements, les ai vendus des grandes marques et je les customise. Et chaque personne qui participe à cet atelier peut repartir avec un vêtement neuf d'une marque très importante. Да, я забираю все, получается, после продажи, все, что остается у них на складе, всей одежды, выкупаю их для своей мастерской. У меня есть мастерская, которая дает возможность всем тем, кто не может себе позволить одежду, приехать и просто их забрать. Там как-то вы ее переделываете, да, для того, чтобы она все-таки не имела совсем первоначальный брендовый вид. То есть что-то удаляется из элементов. Et vous devez peut-être les refaire les vêtements de grandes marques parce qu'il doit pas se ressembler à l'original. Forcément, juridiquement, je n'ai pas le droit de donner un vêtement comme ça quand je le prends, mais je suis obligé de le retravailler. C'est ce qu'on appelle les séances de customisation. Donc vous transformez le vêtement, vous le travaillez vous-même et il devient à vous. Donc il y a une marque qui est mise après sur tous ces vêtements qui s'appelle Be Yourself, sois toi-même. Ага. Конечно же, все, что я выкупаю, я не могу, у меня нет права их перепродать в таком же виде, то есть я должен их переделать, изменить, и это называется как бы наука переделывания. Переделывания одежды, и также я ставлю этикетку Be Yourself, что означает переделано самим. Да, самоотдел, да? Самоотдел. Вот. Да, самое интересное. Совсем действительно уже последний вопрос. Для меня было интересно, что платье действительно очень высокой высоты. То есть, по сути, на подиум в этих платьях не выйдешь, потому что, конечно же, самая высокая модель никогда не бывает там 3-метровой. Вот, то есть вообще все эти модели у вас только на каких-то неживых манекенах, видимо, да, как-то демонстрируются? La dernière question, je vois que vous avez des robes qui sont de grande taille et qu'on ne peut pas porter par nous-mêmes. Et donc, ce sont des mannequins qui les portent, sur lesquels vous les... Effectivement, c'est des œuvres d'art, c'est des pièces muséales, mais c'est des pièces qui permettent aux gens de dialoguer autour de la culture, que ce soit la culture nomadique, que ce soit la culture vestimentaire, que ce soit la culture philosophique du monde. Donc j'ai pris 2 extrêmes. J'ai fait des vêtements soit très grands, soit très petits. C'est mon choix, c'est le choix de l'artiste, mais je ne fais pas pour les... То есть все, что я создаю, это элементы искусства, и не обязательно, если они большого размера, чтобы их носили. То есть я могу создавать 2 варианта искусства, то есть в том смысле, что либо одежды, они имеют как бы для ношения, либо не для ношения, просто для вот искусства больших размеров, высоких размеров. Вот. Et si je refuse de faire les vêtements pour des personnes, c'est aussi un parcours, c'est un combat pour moi. Donc je lutte contre la consommation abusive des matériaux. Donc les tissus, vous savez qu'on crée l'équivalent de ce que peut porter tout un continent tous les jours. Если я создаю одежды таких больших размеров, это как бы во мне идет борьба. То есть я хочу этим сказать, чтобы люди перестали злоупотреблять большим использованием большого количества материалов, тканей, То есть философия какая-то в этом. L'abusif. Abusif, c'est-à-dire c'est quand on abuse des choses, on en fait. Donc chacun dans nos garde-robes, vous avez, en l'occurrence, vous devez avoir entre 4 ou 7 vêtements que vous ne portez pas, vous n'allez pas porter, vous ne le porterez jamais, mais vous le gardez au lieu de donner. Oui.
C'est juste pour ça. La philosophie, c'est que... La philosophie, c'est qu'il ne faut pas produire quand on n'a pas besoin, il ne faut pas acheter quand on n'a pas besoin, il ne faut pas consommer quand on n'a pas besoin. Да. Также злоупотреблять вот, использованием одежды, это то, что каждый день мы можем видеть у себя в гардеробе, то, что мы покупаем и храним, и не одеваем. И я как бы представитель той стороны, которая говорит о том, что нельзя покупать, если ты его не одеваешь. То есть я против того, чтобы покупали просто так, чтобы хранить у себя в гардеробе. Его нужно носить или же отдавать, чтобы другие носили. Я думаю, правильная абсолютно философия, подход, что надо выступать против такого материализации нашего духа. Спасибо большое. Oui, elle est bien sûr d'accord avec vous qu'il ne faut pas consommer, qu'il faut partager les vêtements avec les autres si on ne les utilise pas, si on ne les porte pas. Merci. И я желаю, конечно же, что-то понять больше в этот раз о кочевниках, потому что мне было приятно узнать, что вы считаете, что мы все из одного рода. Oui, elle est très contente de savoir que vous êtes de la même culture des nomades. Merci, c'est un très grand plaisir pour moi aussi. Спасибо вам. Это было для меня тоже удовольствием с вами поговорить. Спасибо большое. С нами был стилист и художник Ламин М. из французского города Сен-Дени. Спасибо за внимание. Вы всегда можете прослушать записи передачи «Глазами иностранца» на www.radio.kz. С вами Бутагос Сидахметова. Diretta Radio Stop. Глазами иностранца. Facebook, ВКонтакте, Твиттер, Инстаграм. Следуйте за радиоточкой в социальных сетях.